Всім привіт такі ребятки! Сьогодні у нас буде така розпаковочка такого лова з котиками. Коротше, я його робила два дня і на третій день зараз буде у нас розпаковка такого. Цей називається Кеті катего... Кет. Катего... Не знаю чого. Ну, коротше, мені вже не терпиться його розпакувати, тому що я робила його по відео і я потім може покажу туторіал, як його зробити. Може. Ну, короче, давайте начинать уже. Так, и вот такая вот у нас зацепочка, и давайте открывать. Я, ду... я его ребенка, но ну, я, я, я даже хочу. Ой. Она прикрепилась. Ладно. Вот пофиг, пофиг, пофиг. Откреплю. А ч а клей не у меня питание... Так, тут у нас пишет вдачу. И вдача у нас x2. Может вообще быть 0, а может x16 на самом деле. Редкий, обычный, эпик, легендарный. Интересно, какие у нас выпадают. <laughs> для вас интересно, а для меня нет уже. От -от Открепляйся. Так, давайте я пузыр... Ой, как хорошо пришло. Так, мы сюда бумажки кидаем. Раз. И два. У нас эпик. А -а -а, порвалось, ребят. Ну, ничего, я думаю. У нас эпик. Как мы бачим оттуда? Эпик, эпик. Ну, я хотела, чтобы был легендарный. Пицца у нас свой. И там вот эти у нас котики. Короче, она, конечно, запакована. Ну, короче, давайте открывать быстренько. Я сейчас открою. Короче, давай это быстренько. Вот так вот просто спидрончик. Oh О, май гард. Это так прикольно открывать его. Так. Ой, боже. И вот такие две у нас есть. И давай это все-таки... Все, у нас еще бумажечки. У нас эпик. Так и вдача x2. <свес> так, ну и давайте оце откроем. Еще оце, как вы думаете? Ладно, давайте оце откроем. Э, Мне было лень быть его так что я просто его зафиксировала так. Вау, у нас тут такой котик красивый. И дальше открываем быстренько. У нас тут вот такие от котик. Ну все, всем пока.